Здравствуйте, друзья! Сегодня у нас в студии Халтаева Нина, родом из России. Нина, пожалуйста, представься. Здравствуйте, дорогие телезрители. Меня зовут Халтаева Нина. В том году я приехала в Японию, поступила в канадский Сирио университет. Сейчас учусь на четвертом курсе специальности экономика. Нина, ты случайно не японка? Нет, но ну, часто мне говорят об этом японцы. Меня часто путают с японкой. И удивляются, когда слышат, что я из России. Действительно, Россия многонациональная страна. Около 130 национальностей в ней проживают. И ну, я, я по национальности бурятка. О, расскажи об этом народе. Буряты произошли от, от монгольского народа. Поэтому с, с монгольским народом очень много общего. То есть и внешние черты, и культура, и традиции, и блюда. Э, все очень похоже. Понятно. А, вообще, монгольская культура и бурятская культура, они едины, но какие-то различия, особенности есть. Безусловно, есть, потому что прожива... проживание на разных территориях все равно дает о себе знать. <губев> разные языки, а языки абсолютно разные, есть похожие слова, но в целом разные. Блюда, может быть, какие-то блюда есть одинаковые, но, может быть, у них названия разные. Ферменное бурятское блюдо какое ты выделяешь? фирменное, самое популярное, наверное, и самое, ну, одно из самых вкусных блюд, одно из самых моих любимых блюд этой позы. Позы. А позы какую структуру имеют? Как выглядят? Позы, как бы вам сказать, вот в Японии есть блюдо Никуман. Позы имеют такую же форму, как никуман. Чуть-чуть а, поменьше только. Похожие такие пирожки, которые продаются. Внутри в, с мясом. В коконе, да. Но они формы такую же имеют, только чуть-чуть поменьше. И тесто не дрожжевое. А, вкус причем абсолютно другой. Абсолютно <клышленный> другой. В следующий раз обязательно, если я же к тебе в гости, отведу и пост. Пожалуйста. А, Нина, э, теперь вопрос о Японии. А, Япония тебе нравится. Как э, твою охота услышать твое мнение по поводу этой страны? Да, конечно. И, безусловно, Япония мне нравится. Иначе я бы, наверное, не изучала, не стала изучать язык этой страны. Четыре года назад. В, в российском университете я учила язык японский мне уже тогда нравилась японская культура и приехав сюда как бы японская японские традиции японский народ как-то близок близок по, тебе по душе, да? по душе и ну, доброжелательный интересно очень вот, находиться так. здесь да, да. Не на, а вообще как с друзьями обстоит дело. Много ли смогла ты завести японских друзей здесь? Да, друзей очень много. Университетские друзья, друзья с работы. Затем на разных международных фестивалях я познакомилась также со многими японцами и другими иностранцами. Вот так заводим друзей. Понятно. В Японии какие отличительные особенности культуры или отдельные отрасли тебе нравятся? Отдельные отрасли. Мне... Например, Канадзава интересна тем, что здесь производится 99 процентов золота но золото какого? золото тимпаку. это сусальное золото которое используется в ремесле для выкрашивания специальных компонентов изделий, различных изделий вот мне к примеру нравится Ремесло сусального золота. Тебе какое нравится направление? Из культуры или из ремесел? Мне нравится очень икебана, искусство икебаны. <говорит> Моя подруга в том году посещала курсы икебаны. И я все время наблюдала за композицией, которую она приносила домой. Мне очень нравилось. Я хотела, конечно, тоже брать уроки, ходить, <говорит> заниматься. Ну, в связи с учебой, в связи с, с работой, времени для этого недостаточно. Еще мне интересна очень чайная церемония. <связывающие> да. Хотелось бы, конечно, уроки чайной церемонии посетить. А какие самые затруднительные вещи были у тебя в японской жизни, повседневной жизни? Ну, с приезда в Японию, конечно, одно из самых Сложных. Мне показалась это разговорная часть, то есть японским абсолютно не владела, как бы было очень сложно. Затем, наверное, это японская зима. Как бы, я хоть и человек из Сибири, но угу. японская зима мне показалась очень холодной. То есть в доме холодно, на улице холодно, все время влажно. Uh -huh. Тем более всю зиму я ездила на великие и дождь, и снег, и ветер. Uh -huh. <coughs> да. Это мне показалось самым ужасным. Конечно, это я сам на себе испытал, что такое велосипед, как на нем перемещаться зимой. Можно тебе такую медаль нарисовать? Выдать. Медаль, не медаль, но ну, во всем есть свои плюсы. Я думаю, что... я считаю, что велосипед это очень полезно для здоровья соглашусь с тобой на все сто процентов. Нина, вообще, как ты относишься к изучению, изучению японского языка? Какие основные моменты ты выделяешь для изучения японского языка? Я считаю, что для изучения японского языка нужно и много слушать, много переводить, много, не знаю, запоминать очень. Для этого очень много приходится, тем более в японском языке иероглифы занимают очень большую часть. Также заводить новых друзей, я считаю, что это очень важно. И погружаться в среду общения. Да, общение. да, именно. Так. Спасибо за отведенное время было очень приятно с тобой пообщаться знаете тебе я тебе спасибо. желаю стараний и успехов в дальнейшем продвижении в японском языке ну и конечно же в карьере спасибо нина а, спасибо большое спасибо, спасибо дорогие зрители спасибо дорогие друзья